Жила-была белочка. Белочка как белочка, ушки кисточкой, хвостик пушистенький, глазки бусинки, лапки быстренькие. И была у него соседка зайчиха. Очень она хотела с белочкой дружить. Ждет, когда же белочка передохнет, чтобы с ней познакомить. Но видно зря. Белочка в ее сторону даже не смотрит. Заготовками занимается. Найдет орешек, зубками сепится и в тупу, потом обратно. И так целый день. Все несет, отдыха не знает, лапок не покладает. Встала зайчиха день второй. Думает, зачем ей маленькой белочке столько запасов? Не удержалась и прибизлилась. Белочка, давай дружить, а то мне скучно. Мне некогда дружбу водить. Вон в дупле деточки белочки голодные сидят, еды площадь, а зима приближается. А зачем тебе столько припасов? Вот сколько ты запасла. Целый лес прокормить можешь. Мама, а ты знаешь наверняка, что зима будет короткой будет? То и она, может, надолго, холодной будет. Ты смотри, муравьи высокие дрожжи обложили. Это верная примета других земли. Коли так, я пойду, домик свой утеплю. До поздней осени белка не отдыхала. Деточки-белочки подросли, мех густым стал, хвост пушистым. Стали сами еду добывать и матери помогать. С утра на ночи грибы вырывает. Пришла зима, все вокруг белым-белым. Зайчиха радость снегу, мех его побелел, не видно его на стеклу. Выдалась зима холодная и голодная. Зачастилась белочка за припасами бегать. Но иногда бывало, пустыми руками возвращалась. Как так? Вроде много запасли. Где же наши запасы? Где припрятаны? Неужели мы все съели? Где же наши припасы? А тем временем зайчиха все веточки поела, все коры деревьев открылись, голодать начала. И вдруг такой аромат грибной под деревьям нашла беличий закопки. Даже мне повезло, до весны дотяну, грибочков много, утром еще занесу. Но чьи же эти припасы? С этой мыслью не смогла уснуть зайчиха. Утром и решила проверить белочку. Ты чего, зайчиха? Что случилось? Вы знаете, чьи припасы вы едите? Это белочкины припасы. Она все лето трудилась, отдыха не знала. А теперь сидит она в тупле и только плачет. Ни одного орешка осталось бедненько. А вы так все съели, ничего не оставили. А почему она не ест свои припасы? Вон сколько запаслась. Бедная белочка, уж очень она забывчивая, никак не может вспомнить, что где припрятала. Если бы не белочка, то мы бы голодными по всему лесу таскали бы. Верно! Давай поможем бедной белочке. Благодарим, белочка! Каждый из голодающих зверек на беличьи припасы натыкался. Обе щечки уплетал, да еще домой забирал. А белочка даже не знает,
что зверей лесных от голодной зимы величали. Беличья память, если бы не она. Трудно было бы лесным зверькам, а не только. С каждого забытого орешка растает девица. Вот она какая, беличья память, все леса спасает.